Так, частина 3 про затемнення 08.04.2024 показую другу трійку. Кажу про те, що буде щось погане відбуватися, пов'язане з водою, а також із землею. Вода як збурлиться, вспіниться, як хвилею підніметься. Загроза для людей, для домівок це взагалі ми кажемо. для э, тахив, тварин и для тех, кто живет под водой. Наступна карта. Я каже, что ну, Сесвит, природа, я хочу, как и называете, при, э, применит э, какую-то силу, небольшую силу, которая будет направлена на все то, что я сейчас рассказала. Но где-то может быть еще и радуга. По Верховной Жрице, что прикрывает Верховная Жрица, о чем она молчит, что может происходить. Вышли вот такие карты, которые опять таки говорят, что-то нехорошее, что будет связано с водой, это будет эм, что-то, что будет очень сильно напрягать, очень сильно нервировать, очень сильно раздражать, очень сильно... можно сказать, даже, я не знаю, как это сказать, невыносимо терпеть те эмоции, которые будут. И это связано не только с водой, это связано еще как-то с радиацией. Дальше. Так, для животных сказала. Опять говорю, опять говорю, опять говорят, да, для животных для земли и для воды и смотрите опять-таки то, что связано с водой, может случиться что-то, что, что приведет к какому-то трауру, к печали приведет к печальным последствиям и здесь еще что-то говорится про то, что случится что-то плохое, что Подтолкнет мир в Україні, і случиться щось плохое в другой стране, но хороше для України, що тоже подтолкнет будет толчком для мира, для перемоги в Україні. Так, встигаю, да? Запитую, будуть відбуватися погані події в Україні? А вони мені кажуть, да, в Україні, але вони будуть типа як помірними? і в іншій країні. Запитую, а в якій ще?